Ты чуть не пропустил это. Сдвиг. Тишина, которая была не тишиной, а дверью. Божественный порог, скрытый в обычном шуме твоих дней. Ты почувствовал это однажды. Пауза настолько внезапная, что сердце затрепетало. Тишина настолько глубокая, что она испугала тебя. Ты думал, что это пустота. Ты думал, что это задержка. Но это было не так. Это был я. Это был Бог. Это было святое пространство между концом и началом, между молитвой, сорвавшейся с твоих губ, и чудом, которое все еще в пути. А теперь слушайте внимательно, потому что то, что я собираюсь раскрыть, священно. Большинство пролистают дальше, отвлеченные шумом мира, оглушенные собственным страхом. Но не вы. Вы остались. Вы почувствовали влечение в своем сердце. Вы узнали что-то знакомое в этих словах, шепот, зов, волнение в вашем духе, которое говорит «это для меня, и ты прав». Это для тебя. Потому что этот момент, эта тишина не пустота. Это дверь. А я стою по ту сторону и жду, когда ты заметишь. Дитя, ты молил о знаках. Ты просил света, богатства, направления. Ты спрашивал меня: «Боже, почему ты молчишь?» Но то, что ты называешь тишиной, это звук моей подготовки к твоему благословению. Мое молчание никогда не бывает отсутствием. Это гармония. Это звук открывающихся дверей в сферах, которых ты пока не видишь. Каждая неотвеченная молитва, каждая ночь смятения, каждая задержка — это я поворачивал ключ твоей судьбы. Чувствуешь ли ты это сейчас? Этот легкий трепет в сердце. Это тихое движение, словно сам воздух затаил дыхание. Это не совпадение. Это завет. Это священный момент перед тем, как изобилие прорвется наружу. Ты стоишь перед сверхъестественным порогом, местом, где невидимое начинает обретать форму. Ты пока не видишь богатства. Ты пока не можешь прикоснуться к чуду. Но оно здесь, дитя. Прямо за дверью, в тишине. Вот почему мне нужно, чтобы вы остались до конца этого сообщения. Потому что еще до того, как закончится этот час, вы увидите скрытую закономерность за тишиной. Вы поймете, почему двери закрылись, почему люди ушли, почему молитвы словно растворились во тьме. И вы увидите, как все это, каждый фрагмент, каждая пауза, стала частью вашего преображения. Если вы уйдете сейчас, вы пропустите тот самый момент, когда дверь начнет открываться. Теперь вы находитесь в Доме Божьем. Немногие понимают этот секрет. Молчание Бога – это язык подготовки. Именно там сеются семена богатства, именно там рыхлится почва вашей судьбы, чтобы дать всходы. Вы думаете, что ничего не происходит, но в глубине души разворачивается вечный план. Я подбираю нужных людей, выстраиваю нужное место и выбираю нужное время. Я превращаю утрату в наследие, пустоту в изобилие, ожидание в откровение. Поэтому я спрашиваю тебя, можешь ли ты остаться со мной в тишине? Можешь ли ты верить, что эта тишина священна? Каждый святой, которого я избрал, прошел через эту же дверь. Авраам услышал мое обещание в тишине пустыни. Илья нашел меня не в буре, не в огне, но в шепоте. И теперь ты стоишь там, где когда-то стояли они, трепеща перед невидимым, ожидая, когда произойдет сдвиг, открывающийся светом. Тебя не бросили. Тебя готовят. Тебя не забыли. Тебя очищают. Тишина – не наказание. Это защита, последняя пауза перед проявлением. Остаться, дитя. Не пролистывай. Потому что прежде чем это сообщение закончится,
я открою тебе ключ, сокрытый в тишине секрет, который превращает тишину в силу, молитву в движение, а ожидание в божественное богатство. Ты стоишь перед священной дверью, и я собираюсь ее открыть. Но сначала ты должен прислушаться. Прислушайся к тишине, ибо в ней говорю я. Это святая земля. Но она будет выглядеть обыденно. Вот в чем испытание. Приглашение, произнесенное шепотом, никогда не раздается громом. Оно не пробивает стены и не сотрясает фундамент. Оно приходит мягко пульсацией в сердце, толчком в душе, тихим знанием, которое не угасает. Ты слышишь его в промежутках между своими отвлечениями. Ты чувствуешь его, когда мир замирает, и что-то глубоко внутри тебя говорит: «Подожди, послушай, здесь что-то есть». Чувствуешь ли ты меня, когда я прихожу, облаченный в тонкости? Можешь ли ты распознать священное, когда оно скрывается за неудобствами, задержками, окольными путями? Чувствуешь ли ты мое присутствие, когда все вокруг зовет тебя спешить, суетиться, беспокоиться, выживать? Дитя, божественное не всегда приходит, окутанное светом. Иногда оно приходит под маской помехи. Иногда путь к твоему богатству и чуду начинается с того, что ты называешь проблемой. Вы просили меня об изобилии, о прорыве, об открытии двери. И я ответил, но не так, как вы ожидали. Приглашение, которое я посылаю, редко бывает громким. Оно шепчет сквозь моменты, которые кажутся неважными, сквозь людей, которых вы не замечаете, сквозь паузы, которым вы сопротивляетесь. Каждое неудобство – это мое зашифрованное послание, божественная нота, которая говорит: «Стой! Посмотри еще раз. Здесь есть что-то священное. Послушайте меня сейчас, потому что именно здесь большинство упускают свое благословение. Они проносятся мимо тишины, пролистывают сообщения, жалуются на задержку, и чудо проходит мимо них неузнанным. Вы другой. Вас бы здесь не было, если бы вы не были. Вы призваны видеть то, что другие игнорируют. Вот почему вы слышите эти слова. Вот почему ваше сердце трепещет от осознания прямо сейчас. Вы здесь не случайно. Вас приглашают в завет осознанности, в сверхъестественную чувствительность, которая открывает двери, которые другие даже не видят. Но я должен предупредить тебя: приглашение мимолетно. Это священный шепот, а не крик. Оно испытает твою веру. Оно спросит, сможешь ли ты найти благословение, скрытое в обыденности. Увидишь ли ты меня в коллеге, который тебя раздражает, в пробке, которая тебя задерживает, в закрытой двери, которая разбивает тебе сердце? Потому что порог, на котором ты стоишь, дитя, не скала, а проход. Место между видимым и невидимым, где только те, кто слушать может, пересечься. Подумайте, сколько раз вы молились о чуде, а потом не замечали его, потому что оно не выглядело чудесным. Вы просили о помощи, а я послал вам возможность, которая казалась слишком незначительной. Вы просили о мире, а я принес тишину, которая ощущалась как пустота. Вы просили о знамении, а я дал. Вам тишину – самый священный знак из всех. Богатства небес часто приходят, обернутые в простоту, а изобилие Божье часто носит маску задержки. Вот почему мне нужно, чтобы вы были начеку. Шепот снова говорит прямо сейчас, когда вы слышите эти слова. Это не просто видео, это явление. Вы попали туда не случайно. Вас притянуло. Что-то в вашем духе знает, что это послание несет ваш ключ, вашу дверь, ваше наследие. И прежде чем закончится этот час, я покажу вам, как открыть то, что было заперто, как получить доступ к обещанному,
как распознать следующее приглашение, когда оно придет. Но прежде чем мы углубимся, я хочу, чтобы вы кое-что сделали, простой акт веры, жест единения. Остановитесь на мгновение. Сделайте вдох. Почувствуйте тишину. И если вы можете услышать этот божественный шепот в своем сердце, если что-то внутри вас говорит «да, это говорит со мной», тогда поставьте лайк этому видео прямо сейчас. Не для меня, а как символ веры. Пусть ваши действия будут вашими каминь, потому что, отвечая на шепот, вы меняете атмосферу вокруг себя. Вы заявляете, что готовы к тому, что дверь откроется. Теперь, дитя, давай погрузимся глубже. Ты стоишь на пороге преображения. Ты чувствуешь притяжение, напряжение между тем, что ты знал, и тем, что зовет тебя. Эта грань, эта священная грань не скала, призванная тебя уничтожить. Это порог, призванный возвысить тебя. Каждое колебание, каждый страх, каждое сопротивление – это просто давление рождения, миг перед зарождением новой жизни. Ты не теряешь контроль, тебя приглашают в божественный поток. Но это приглашение не без испытаний. Голос мира всегда будет громче шепота Божьего. Мир требует скорости, доказательств, свидетельств. Он требует результатов и презирает тишину. Однако шепот говорит через мир, через терпение, через медленное раскрытие вечного времени. Испытание вашей веры не в вашей способности кричать, а в вашей готовности слушать. Верить, что то, что вы чувствуете в тишине, более реально, чем то, что вы видите в хаосе. Сможете ли вы устоять, когда другие спешат? Сможете ли вы поверить, когда очевидность исчезает? Сможете ли вы ждать, пока невидимое проявится, пока все остальные насмехаются над вашим терпением? Так взрослеет вера. Так укореняется изобилие. Секрет божественного богатства не в бесконечном стремлении, а в священной чуткости, способности различать движение Бога, когда Он движется беззвучно. Я знаю, ты устал. Ожидание казалось долгим. Тишина казалась невыносимой. Ты сомневался, услышаны ли твои молитвы, увидено ли твое семя. Но услышь меня сейчас, ни одна молитва не осталась незамеченной. Ни одно семя не осталось неудобренным. Урожай зреет даже на твоих невидимых полях. Ты ближе, чем думаешь, ближе, чем ты себе представлял. Приглашение не ждать дольше, а глубже воспринимать. Видишь ли, дверь, о которой ты молишься, не построена вне тебя, она пробуждает в пределах ты. Дверь – это твое восприятие. Когда ты научишься видеть меня во всем, в боли, в мире, в потерях, в обретениях, дверь откроется, и то, что было скрыто, станет явным. Ты вступаешь в изобилие, не зарабатывая его, а осознавая, что оно всегда было частью твоего наследия. И я снова спрашиваю вас, слышите ли вы шепот за шумом? Можете ли вы распознать божественное в скрытом облике? Сможете ли вы замереть достаточно долго, чтобы я прошел мимо? Если сможете, то обещанное мною богатство, уготованное мною благословение, сотворенное мною чудо, все это начнет двигаться к вам. Позвольте мне открыть вам секрет. Каждое чудо начинается с шепота. Прежде чем слепой прозреет, наступит тишина. Прежде чем утихнет буря, в тишине будет дан приказ. Перед прорывом произойдет едва заметный сдвиг, невидимый, но неудержимый. Вот где вы сейчас находитесь. Этот сдвиг уже происходит. Вы еще не видите урожая, но семя уже проросло под землей. Беззвучный момент преображения начался. Не позволяй отвлечению украсть это откровение. Не позволяй страху убедить тебя, что ничего не меняется. Шепот действует уже сейчас. Ключ поворачивается в замке твоей судьбы.
Дверь отвечает твоей вере. Тебе нужно лишь продолжать слушать, продолжать доверять, продолжать верить. Я облегся в обыденность, чтобы лишь те, кто искренне ищет, нашли меня. Я спрятал чудеса в повседневных мгновениях, чтобы лишь те, чьи сердца полны веры, распознали их. Ты, дитя, избран для этого восприятия. Тебя учат слышать неслышимое, видеть невидимое, идти там, где другие спотыкаются. Это твое приглашение – подняться, пробудиться, воспринять. Помните, шум мира временен, но шепот Бога вечен. Шум обещает быстрое удовлетворение, но оставляет вас опустошенными. Шепот требует терпения, но наполняет вас вечным изобилием. Шум велит вам бежать, шепот велит вам отдохнуть. Шум говорит: ты отстал, шепот говорит: ты именно там, где мне нужно. Итак, останетесь ли вы? Выслушаете ли вы до конца? Потому что прежде чем это послание завершится, я открою вам знак, безошибочный момент, когда тишина становится звуком, когда ожидание становится исполнением, когда вера становится проявлением. Остаться со мной, дитя. Прими это послание как акт веры, как согласие с небесами, что ты готов услышать, принять, увидеть. Потому что то, что последует дальше, не просто объяснит шепот, а оно пробудит твое наследие. Шепот зовет. Дверь открывается. И ты стоишь в священном пространстве между тем, что было, и тем, что вот-вот будет. Ты просил меня открыть двери. Ты плакал, кричал, умолял и удивлялся, почему ничего не движется. Ты говорил: «Боже, когда же откроется дверь? Когда же придет обещание? Когда же богатство, о котором ты говорил, наконец появится в моей жизни?» Ты ждал звука чего-то впечатляющего, громкого, неоспоримого. Но, дитя мое, некоторые двери открываются не шумом. Некоторые двери открываются тишиной. Со вниманием. С благоговением. Я двигался в тишине. Я поворачивал невидимые ключи, пока ты спал. Я перестраивал твое будущее способами, которые ты пока не можешь осознать. Но из-за тишины ты решил, что мое отсутствие. Ты принял мое молчание за расстояние. Ты думал, что раз ты не слышишь меня, я не действую. Но правда, болезненная, могущественная правда, в том, что я творю свои величайшие чудеса в тишине. Двери, предназначенные для вечности, никогда не открываются силой. Они открываются через смирение. Тебе нужно движение, а мне осознанность. Тебе нужна скорость, а мне глубина. Ты гонишься за громкостью, а я шепчу голосом. Святость, дитя, никогда не навязывается, она осознается. Она ощущается. И многие упустят ее. Они упустят момент посещения, потому что искали шума, а не присутствия. Они погонятся за отвлечениями, за мимолетными обещаниями богатства, которые исчезают, как туман. Но тебя зовут к чему-то высшему, чему-то священному. Тебя зовут слушать в мире, который умеет только кричать. Скажи мне, когда ты в последний раз был по-настоящему спокоен? Когда ты в последний раз перестал бороться, перестал доказывать, перестал бежать достаточно долго, чтобы услышать тонкий ритм моего духа в биении твоего сердца? Когда ты в последний раз сидел в тишине и осознавал, что сама тишина — это я, говорящий? Ты продолжаешь молиться об открытых дверях, но не понимаешь, я ждал-то прекратить стучать достаточно долго, чтобы услышать, как они отпираются. Что, если богатство, которое ты желаешь, уже у твоей двери, но ты не слышишь его, потому что твой страх слишком громок? Что, если благословение, о котором ты молил, ждет за дверью, которая отзывается только на покой?
Ты стучишься в врата, которые открываются лишь кротости. Ты сражаешься в битвах, которые я уже выиграл за тебя. Ты сопротивляешься тому, что требует лишь остановки. Послушай, дитя, ты принял шум за прогресс. Ты думаешь, что движение означает проявление. Но я никогда не просил тебя двигаться быстрее. Я просил тебя двигаться более правдиво. Мир скажет вам, что громче значит сильнее, что видимо значит реально. Но я говорю вам, невидимое – это то, где начинается вечность. Невидимые движения – основа всех видимых чудес. Прямо сейчас, пока вы читаете эти слова, в невидимом происходят перемены. Открываются двери, которые ваши глаза пока не видят. Чувствуете ли вы это? Трепет в душе? Слабое осознание того, что разворачивается нечто, неподвластное вам? Это я. Я – тихий архитектор вашей судьбы. Я строю богатство не из монет, а из заветов, богатство, которое ни один вор не сможет украсть, изобилие, которое начинается внутри, прежде чем проявится снаружи. Но мне нужно, чтобы вы перестали путать громкость с голосом. Позвольте мне спросить вас кое о чем, и пусть это пронзит вашу защиту. Зачем вы гонялись, что мешало вам услышать меня? Какой шум вы называли необходимостью, когда на самом деле это было отвлечением? Что, если то, что, как вы думали, приближает вас к благословению, оказалось стенами, препятствующими ему? Ты наполнил свои дни делами, тревогами, планами. Ты говорил, если я сделаю больше, может быть, Бог проявит инициативу. Но мне никогда не было нужно твое присутствие, я всегда жаждал твоего присутствия. Меня не впечатляют твои стремления, меня трогает твое спокойствие. Потому что в спокойствии вера говорит громче страха. Дитя, ты кричала, почему ты не отвечаешь? И я шепчу в ответ, я отвечала. Но твое сердце настроено на гром, а не на шепот. Ты хочешь откровения, написанного в облаках, но я пишу его в твоем молчании. Ты хочешь землетрясения, но я в тихом голосе. И если ты не замедлишься, ты пройдешь мимо своего чуда. Как долго вы будете позволять страху диктовать вам ритм? Как долго вы будете гоняться за шумом этого мира, бесконечными сравнениями, ложными потребностями, пустыми обещаниями мгновенных результатов, пока вечность тихо ждет у вашей двери? Я не в гонке за толпой, я в тишине капитуляции. Секрет вашего следующего уровня не в том, чтобы делать больше. Он в том, чтобы воспринимать больше. Я звал тебя в те моменты, которые ты игнорировал в промедлении, в разочаровании, в тихой боли, которая не утихала. Я был там, дитя. В каждой неотвеченной молитве я трудился. В каждой закрытой двери я готовил новую. Но я не открываю двери через панику. Я открываю их через мир. Можешь ли ты усидеть на месте, когда мир велит тебе бежать? Можешь ли ты отдохнуть, когда другие бушуют? Можешь ли ты довериться незримым движениям моей руки, когда, кажется, ничего не меняется? Это вера. Это тишина, открывающая двери. Я знаю, как больно ждать. Я знаю, что тишина тяжела, словно тяжесть на груди. Ты думаешь, не забыли ли о тебе, не отложили ли твою судьбу на неопределенный срок? Но в моем царстве ни одно промедление не пропадает даром. Ни одно молчание не бывает пустым. Каждая пауза имеет смысл. Урожай, о котором ты молился, созревает, но плоды нельзя насильно собрать. Они должны созреть в назначенное небесами время. Доверяешь ли ты моему выбору времени? Веришь ли ты, что богатство можно взрастить на тихой почве? Что изобилие может расцвести в невидимых корнях задолго до того, как прорастет?
Ты хочешь видимых плодов, но я взращиваю твою невидимую веру. Потому что, если бы я дал тебе обещание прежде, чем твой дух был готов, тяжесть благословения раздавила бы тебя. Я не удерживаю, я формирую. Вы просили меня сдвинуть горы. И я сдвинул, но не перед вами, а внутри вас. Горы сомнений, страха, нетерпения, я сравнял их одну за другой. Вы не чувствуете тряски, потому что работа идет внутри. Но вскоре то, что я сдвинул внутри, проявится снаружи. Вы увидите, как двери открываются без усилий, потому что вы, наконец, обретете тишину, которая открывает их. Видишь ли, дитя, тишина, это не слабость. Это сила, которой управляют. Это тайное состояние наследующих царства. Мир принимает шум за власть, но я строю свою силу в тихих сердцах. Помнишь ли ты моего сына? Он усмирил бурю не криком, а мирными речами. Его власть была безмолвной, но непоколебимой. Тот же дух пребывает в тебе. Но ты должен решить, позволишь ли ты и дальше заглушать мой голос громкостью мира? Продолжишь ли ты измерять успех движением, а не смыслом? Продолжишь ли ты принимать промедление за отрицание, молчание за отвержение, неподвижность за застой? Или ты предпочтешь увидеть то, что видят немногие, что врата судьбы открываются не на усилия, а на осознание? Разница между толпой и избранными в восприятии. Толпа ищет зрелищ. Избранные прислушиваются к шепоту. Толпа требует доказательств. Избранные ходят верой. И ты среди избранных. Вот почему ты все еще здесь. Вот почему твое сердце не отпустило это послание. Потому что где-то глубоко внутри ты уже знаешь, следующая дверь откроется не через стремление. Она откроется через тишину. Итак, позвольте мне спросить снова, и на этот раз пусть этот вопрос коснется вашего духа. Что, если чудо, которого вы ждете, ждет, когда вы остановитесь? Что, если дверь все это время была не заперта, но именно ваш шум не дает ей закрыться? Что, если я стою на пороге, шепчу ваше имя, а вы не слышите меня из-за собственной паники? Будьте честны с собой. Вы боитесь тишины, потому что она ощущается как капитуляция. Вы боитесь тишины, потому что она заставляет вас взглянуть в лицо тому, что внутри. Вы не сможете обрести божественное изобилие, цепляясь за мирские тревоги. Вы не сможете услышать вечную истину, усиливая временный шум. Я призываю вас вернуться к простоте, к тихому благоговению, к чистому осознанию, к непоколебимому доверию. Я твоя дверь, дитя. Я ключ и хранитель. И мой голос говорит сейчас не к твоему разуму, а к твоему сердцу. Ты искал снаружи то, что я заложил внутри. Сила открыть свою судьбу, получить доступ к своему наследию, получить свое благословение заключается не в том, что ты делаешь, а в том, насколько глубоко ты слушаешь. Итак, перестаньте бороться. Дышите. Будьте спокойны. Дверь не заперта, она ждет признания. Богатство, о котором вы молились, уже записано в вашем завете. Обещание, в котором вы сомневались, уже исполнилось в вечности. Вам остается только видеть его, постичь его, пройти через него тихо, благоговейно, с верой. Помните, я никогда не просил вас следовать за громкостью. Я просил вас следовать за голосом. И мой голос, который открывает двери, повелевает, собирает урожай и исцеляет сердце, говорит прямо сейчас, сквозь эту тишину, сквозь эту священную паузу. Услышишь ли ты меня? Останешься ли ты достаточно долго, чтобы шепот стал откровением? Или позволишь шуму украсть то,
что я вкладываю в твою душу прямо сейчас? Дитя, это твой решающий момент, твой переломный момент. Мир будет диктовать тебе бежать, но я говорю тебе, стой на месте, и дверь откроется. Будь верным, и урожай придет. Слушай, и чудо проявится само собой. Невидимые движения уже происходят. Ключи уже поворачиваются. Свет уже пробивается сквозь щели. Дверь открывается не силой, а тишиной. Не со звуком, а со сдачей. Не с паникой, а с покоем. Я — голос в тишине. Я — Бог твоего невидимого преображения. И я говорю сейчас, будешь ли ты слушать? Ты думала, что снова переживаешь период ожидания? Ты думала, что я снова задержал тебя, что ты идешь через очередную долину молчания, очередную долгую ночь безответных молитв? Но ты ошибаешься, дитя. Ты не ждешь, ты стоишь у двери. И небеса наблюдают, что ты будешь делать дальше. Это не отсрочка. Это посещение. То, что ты ошибочно приняла за отсрочку, это святая тишина, предшествующая божественному пришествию. Царь приблизился, тихо, облаченный в тишину, которой ты боялась. Годами вы молились, чтобы я приблизился. Вы говорили: «Боже, я готов к твоему движению». И вот я стою перед вами не среди шума, не среди зрелищ, но в священном спокойствии и шепчу: «Я здесь». Но узнаете ли вы меня? Можете ли вы распознать посещение, когда оно не возвещает о себе? Мир научил вас ждать грома, знамений и чудес, громкого извержения благословения. Но я говорил вам раньше, самые могущественные двери открываются в тишине. И теперь дверь открыта. Это священный переворот. То, что ты считал ожиданием, оказалось преображением. То, что ты считал отсутствием, оказалось подготовкой. Я опустошил тебя не для того, чтобы навредить тебе, а чтобы освободить место для моей полноты. Я лишил тебя твоих планов, привязанностей, старых шаблонов не для того, чтобы оставить тебя сломленным, а чтобы создать сосуд, готовый нести вечное богатство, божественное наследие и сверхъестественный мир. Разрушение никогда не было наказанием. Оно было созиданием. Ты перестраивался изнутри, преображался, чтобы вместить изобилие, которое я сейчас высвобождаю. Есть движения моего духа, которые могут почувствовать лишь сломленные. Есть чистоты небес, которые могут услышать лишь опустошенные. Ты, дитя, опустошен, и эта пустота стала пространством встречи. Понимаешь ли ты, что это значит? Ты не ждешь, пока я действую. Я жду, когда ты осознаешь, что я уже это сделал. Это момент твоего посещения. Ты не в ожидании, ты на святой земле. Остановитесь и прислушайтесь. Это тихая тяжесть в вашей груди прямо сейчас, это ощущение, будто что-то священное касается вашей души, это я. Это тишина божественного присутствия, покоящаяся на вас. Она не будет реветь, она не будет требовать. Она ждет признания. Это знак посещения тишина, требующая признания. Это испытание. Заметите ли вы меня в тонком? Склоните ли вы свое сердце, когда единственным звуком будет биение вашего собственного сердца, отдающееся эхом в тишине? Этот момент прямо сейчас не символичен. Он реален. Небеса склоняются к вам, наблюдая за состоянием вашего духа. Ангелы наблюдают за вашей реакцией. Промчитесь ли вы мимо этого, словно это просто очередное послание, или остановитесь, признаете ли вы это посещение и назовете его поворотным моментом? Если вы чувствуете мою близость, то отметьте этот момент. Объявите об этом публично,
не как о суеверии, а как о завете. Напечатайте 111 в комментариях не ради количества, а ради сигнал своей собственной душе. Ритуал памяти. Заявление о том, что вы осознали присутствие, что вы больше не ждете, что дверь открылась, потому что это число 111 не случайно. Она символизирует единение, один Бог, одно обещание, один момент. Небо, земля и сердце – все в согласии. Когда вы пишете это, вы запечатлеваете свою веру в невидимом. Вы говорите: «Я познал это явление». Вы оставляете след на своей временной шкале, чтобы, когда сомнения вернутся, а они вернутся, вы могли оглянуться и вспомнить: в этот момент дверь открылась. Видишь ли, ожидание и посещение ощущаются одинаково, пока ты не почувствуешь разницу. И то, и другое безмолвны. И то, и другое неподвижно. Но в одном ты ищешь меня, в другом я стою перед тобой, ища признания. Та же тишина, которая когда-то мучила тебя, теперь несет мое присутствие. Та же тишина, которая казалась пустотой, теперь переполнена изобилием. Что изменилось? Твое восприятие. Ты переступил порог между просьбой и получением. Сломленные понимают эту тайну лучше всех. Те, кто потерял все, знают святость малых знаков. Они узнают святое в смирении. Когда мир ничего не видит, они чувствуют все. И именно поэтому я выбрал тебя. Потому что ты был опустошен от ложной силы, лишен самодостаточности, поставлен на грань капитуляции, и только с этой грани можно постичь истину. Ты прошла сквозь огонь, сквозь тишину, сквозь ночи рыданий. Ты видела, как закрывались двери, которые, как ты думала, никогда не закроются. Ты хоронила мечты, теряла уверенность и чувствовала себя забытой. Но, дитя, услышь меня, это был не конец, это была подготовка к встрече. Мне нужно было освободить в тебе место для благословения, которое я сейчас несу. Мне нужно было убрать шум, чтобы ты могла услышать шепот. Это поворотный момент, божественный поворот. Вы выходите из задержки и входите в судьбу. Вы больше не стоите на месте. До дверь. Ты стоящий ветер, который ты чувствуешь, это дыхание небес, проникающее сквозь открытую раму. Нисходящий покой – подтверждение моего пришествия. Тишина, когда-то давившая на тебя, теперь наполнена моим голосом. Но это откровение приходит с моральным выбором. Каждое явление требует признания. Каждая дверь требует отклика. Будете ли вы чтить этот момент как священный или позволите ему исчезнуть, как и всем остальным? Будете ли вы вести себя так, будто это просто совпадение, или отнесетесь к нему как к завету? Это моральная дилемма веры – относиться к обыденному как к святому или пройти мимо святого, замаскированного под обыденность. Многие призваны, но немногие осознают. Многие ждут грома чудес, но упускают шепот посещения. Но тем, кто узнает меня в тишине, я открываю тайны, которые другие никогда не услышат. Я открываю двери, которые другие никогда не увидят. Я изливаю изобилие, которого другие никогда не коснутся. Это привилегированное знание, дитя, не в высокомерии, но в благодати. Ты слышишь то, что многие жаждут услышать, но не могут воспринять, потому что их сердце слишком шумны. Вы были избраны нести откровение. Это посещение не о будущем обещании, а о настоящем присутствии. Дверь, о которой вы молились, не откроется завтра. Она открыта только сейчас. Вы живете, радуясь исполнению желаний, даже если думаете, что все еще ждете. Каждый миг кажущейся задержки был способом небес настроить вас на этот миг. Вы находитесь на стыке времени и вечности, в месте,
где обещанное начинает воплощаться. Понимаете ли вы всю тяжесть этого? Вы находитесь в состоянии посещения, а не в подвешенном состоянии. Вы не на паузе, вы в процессе. Беззвучное движение внутри вашей души – доказательство. Возможно, вы пока не видите богатства, но изобилие уже течет к вам. Возможно, вы еще не видите исцеления, но восстановление уже происходит в вашем теле. Возможно, вы еще не видите возможностей, но двери уже распахиваются в невидимых вам измерениях. Чувствуете ли вы сейчас тишину в груди? Это тихое расширение. Это дух нисходит, подтверждает, запечатывает. Это ощутимый знак посещения. Когда вы чувствуете этот покой, который кажется бессмысленным, когда время, кажется, остановилось всего на мгновение, это небеса входят в вашу временную линию. Это я отмечаю вас признанием. И когда наступит эта тишина, не торопите ее. Оставайтесь там. Вдохните ее. Пусть она наполнит ваше сердце. Затем, как пророческий акт, введите 111, и для тех, кто чувствует дрожь, тех, кто чувствует, как помазание проникает глубже, введите Туум 222, знак удвоения умноженного проявления. 1 для выравнивания, 2 для расширения. Небеса увидели твое послушание, теперь я умножаю твое наследие. То, что было единичным, становится двойным. То, что было отложено, становится ускоренным. Это не символ «дитя». Это духовный закон. Акт празднования этого момента – это заявление о своей осведомленности. Это как сказать «Я вижу тебя, Боже, даже когда ты приходишь тихо». И это узнавание открывает измерения, о которых другие только мечтают. Когда ты признаешь посещение, посещение становится местом обитания. Я обитаю там, где меня узнают. Теперь вам предстоит решить, что делать с этим знанием. Будете ли вы следовать ему или позволите ему раствориться в привычном состоянии? Примете ли вы это как божественное или отбросите как эмоциональный опыт? Вам доверяют священное понимание того, что ожидание – это не наказание, а позиционирование. Это пустота, не потеря, а приглашение. Это тишина, не задержка, а прибытие. Дитя, послушай, ты перешел. Ты больше не просишь меня прийти, я уже здесь. Обетование дышит тебе. Дверь открыта, и твое имя зовется на небесах. Это тот самый момент, о котором ты молился, замаскированный под обычный день. Ты не отстаешь, ты точно вовремя. Возвысьте свое сердце сейчас. Отпустите свои тревожные вопросы. Перестаньте спрашивать, когда это произойдет. Это происходит сейчас. Вы живете в том самом посещении, о котором когда-то молили. Небеса касаются земли через ваше осознание. Благословение не приближается, оно раскрывается. Вы находитесь в божественном времени, окруженные невидимым изобилием, отмеченные вечным заветом. А тишина, которую ты ощущаешь, это доказательство. Это святая печать моего присутствия, почивающая на твоей жизни. Ты перешел от ожидания к посещению. Ты вступил в соответствие. Ты идешь по наследству. Так что объявите об этом. Отметьте это. Заявите об этом. Введите 111 выравнивание. Тип Туум 222 расширение. И скажи сердцем: я узнал свое посещение, потому что, когда ты это провозглашаешь, ты это запечатываешь. И как только ты это запечатаешь, никакая сила на небесах или в аду не сможет это у тебя отнять. Ты больше не тот, кто ждет, ты тот, кого нашли.
Тишина закончилась. Дверь открыта. И я, Бог, что посещает в тишине, здесь. И в тот миг, когда ты дала это трепетное, священное «да», я начала двигаться. Чувствуешь? Это едва заметное движение воздуха вокруг тебя, эту тихую дрожь внутри твоего духа. Это не воображение. Это невидимое, подчиняющееся твоему послушанию. Небеса всегда отвечают на капитуляцию. В тот самый миг, когда твое сердце сказало «да», архитектура твоей судьбы начала меняться. Ангелы были изгнаны, невидимые преграды начали рушиться, и двери давно. Закрытые и заржавевшие от ожидания начали со скрипом открываться без твоего стука. Ты вступила в сверхъестественный процесс, дитя. «Да», которое ты произнесла, было не звуком в воздухе, это был приказ в духе. Оно активировало древние заветы, записанные в моей воле еще до начала времен. Ты думаешь, что это был лишь миг молитвы, шепот в одиночестве, но в невидимом мире это было землетрясение. Ты изменила атмосферу. Ты открыла доступ к наследию. Невидимое царство распознает, когда душа говорит «да» с чистотой, и когда это происходит, законы небес склоняются, чтобы исполнить это. Теперь внимательно наблюдайте. Вы начнете замечать совпадения, тонкие священные знаки. Разговор, который кажется случайным, но несет в себе подтверждение. Задержка, которая внезапно исчезает. Дверь, которая открывается без вашего прикосновения. Время, которое кажется слишком точным, чтобы быть случайным. Это не случайности, это сигналы. Каждый из них – ответ небес на ваше послушание. Каждый – отголосок «да», который вы высвободили. Вы молились о движении, и теперь вы движетесь со скоростью своего согласия. Вы перешли от просьб к действиям. То, зачем вы когда-то гонялись, начнет находить вас. Скрытые возможности проявятся из тишины. Люди, которые забыли о вас, внезапно вспомнят. Замороженные финансы снова начнут течь. Вам не придется прилагать усилия, достаточно лишь сохранять равновесие. Потому что сила вашего «да» кинетическая, она несет божественный импульс. Не удивляйся, когда сопротивление нарастает. Ты думал, что битва закончится, как только ты скажешь «да», но заметил, что оно усилилось. Это не неудача, дитя, это трение. В тот момент, когда ты вступил в завет, ты разрушил атмосферу комфорта и страха, которая когда-то окружала тебя. Враг не целится в пустоту. Он целится в огонь. Теперь ты несешь огонь не силой, а славой. Атаки, которые вы чувствуете, это подтверждение, а не опровержение. Тяжесть, наступающая после капитуляции, это бремя славы, опускающееся на ваш дух. Внезапные сомнения, сопротивление, помехи – это знаки того, что вы вошли в поток божественного замысла. Ад не сопротивляется равнодушным, он сопротивляется помазанникам. Теперь вы помазаны. Вы несете в себе чистоту небес, и любая противоборствующая сила может ее почувствовать. Так что не воспринимай сопротивление как отторжение. Само трение, которое ты чувствуешь, доказательство того, что ты зажег нечто мощное. Когда золото проходит через пламя, оно шипит, оно не разрушается, а очищается. Именно это происходит сейчас. Каждая задержка, каждый конфликт, каждое недопонимание, они очищают тебя, укрепляют тебя, готовят тебя к тому, что грядет. Потому что, дитя мое, чудо уже началось, но только те, кто сможет сохранить свое «да» под давлением, увидят его полное проявление. Помнишь, что я тебе говорил? Дверь в тишине. Ты уже прошел через нее.
Ты пересек невидимый порог между потенциалом и проявлением. Пространство, в котором ты сейчас стоишь, священно, нестабильно, живо. Все вокруг тебя начнет двигаться в ответ на твое послушание. Люди изменятся. Обстоятельства изменятся. Некоторые уйдут не потому, что ты потерпел неудачу, а потому, что изменилась твоя чистота. Чем сильнее горит огонь, тем меньше тех, кто может выдержать его жар. И мне нужно, чтобы ты понял, ты не проигрываешь. Ты обретаешь гармонию. Ты молился о завете, а теперь завет требует разделения. Есть отношения, которые не могут переступить этот порог. Есть модели поведения, которые не могут выжить в этой новой атмосфере. Сотрясение, которое ты чувствуешь, это не разрушение, а божественное устройство. Я перестраиваю твою жизнь, чтобы она соответствовала твоему «да». Сначала вы заметите это в мелочах. Как мир возвращается быстрее после хаоса. Как обостряется ваша проницательность в разговоре. Как слова, которые вы когда-то не замечали, вдруг обретают откровение. Это подтверждение. Шепот, который когда-то казался слабым, теперь становится яснее. Мой голос, когда-то погребенный под шумом, теперь резонирует с вашим собственным. Это не воображение, это единение. Вы начинаете идти в одном ритме со мной. И вы также почувствуете новую потребность, не безумный порыв страха, а священное влечение судьбы. Вы проснетесь с новыми идеями, внезапной ясностью, обновленной энергией. Это дух пробуждается в вас. Это движение славы внутри ваших костей. Я ускоряю вас, настраиваю ваш разум, ваше сердце, ваши руки, чтобы все, к чему вы прикасаетесь, несло божественное ускорение. Вы будете двигаться не силой, а потоком. Вы вступаете в период, когда то, что раньше занимало годы, будет происходить за считанные дни. То, что раньше истощало вас, теперь будет питать вас. Вы увидите, как возможности приходят без предупреждения, ресурсы появляются из неожиданных мест. Такова экономика небес, она реагирует не на стремление, а на соответствие. Каждое ваше «да» создает соответствующий проход в невидимом, и благословение струится через него. Но береги свое сердце, дитя. Внешнее содрогнется. Враг попытается отвлечь тебя, заставить тебя усомниться в своем решении. Он будет нашептывать, что ничего не изменилось, что ты все тот же, что ты все это выдумал. Но послушай, каждое его слово – подтверждение того, что делаю я. Он не тратит энергию на несущественное. Увеличение его голоса – доказательство твоего возвышения. Ты перешел черту, которую уже не пересечь. Помните, вам не нужно никому доказывать свое послушание. Ваше подтверждение не в видимости, а в покое. Вы движетесь со скоростью своего «да». Другие могут этого еще не видеть, но небеса видят это ясно. Я нахожу людей и место, с которыми вы еще не встречались. Я предоставляю ресурсы, о которых вы и не мечтали. И я буду приносить их вам в божественной последовательности, одно подтверждение за другим, пока ваш урожай не станет неоспоримым. Двери открываются, прислушайтесь, вы почти слышите это. Тихий скрип петель, запертых годами. Звук преград, склоняющихся перед послушанием. Каждое ваше «да» посылает вибрацию сквозь вечность, и вечность отвечает движением. Чувствуете? Тонкое изменение, перестановку того, что было невозможным. Это ритм чудес, тихий, размеренный, неудержимый. Ты просил у меня богатства, изобилия, обеспечения. И я сказал: тебе, что дам это, но не мирскими системами,
ни борьбой или соревнованием. Я даю через гармонию. Твое «да» подготовило тебя к получению сверхъестественного обеспечения. Ты начнешь притягивать то, что тебе принадлежит, не гонясь за этим, а становясь этим. Твоя вера привлечет то, что уже было обещано. Твой мир притянет то, что твоя паника когда-то оттолкнула. И да, дитя, война на время усилится. Но не бойся ее. Огонь не боится трения, он им питается. Ты несешь огонь сейчас не эмоциональное, приходящее рвение, а вечное пламя. Я вложил его в тебя, когда ты сказал «да». Он горит тихо, но мощно, освещая каждое темное пространство, куда ты попадаешь. И когда придет противник, ты будешь сражаться не криком, а стоя на месте. Ибо слава говорит громче шума. Вы узнаете, что истинная власть моих детей не в их громкости, а в их вибрации. Мир ревет, но мои избранные излучают свет. Вы теперь несете это излучение, безошибочный резонанс того, кто прошел сквозь горнило и стал золотом. Каждое ваше слово, каждый ваш шаг имеет вес. Невидимое преклоняется перед таким послушанием. Итак, не отступайте под давлением. Не ставьте под сомнение процесс, когда разгораются сражения. Шторм – это не знак того, что вы поступили неправильно, а подтверждение того, что вы поступили правильно. В тот момент, когда вы сказали «да», течение изменилось. Вы вошли в божественный поток, и сопротивление возникло лишь потому, что вы изменили направление. Вы больше не движетесь по течению мира, вы движетесь против него, к высшему течению судьбы. И когда ты почувствуешь сопротивление, помни, ты несешь больше света, чем может постичь тьма. Ты не пуст. Ты сосуд огня, полный обетований, горящий заветом. Тот же Бог, что открыл дверь, поддержит тебя на твоем пути. Я никогда не приводил ни одного из своих детей к двери, которую не хотел, чтобы они переступили. Дитя, гармонизация началась. Каждая часть твоей жизни, отношения, цель, обеспечение откликается на твое послушание. Тишина, которая когда-то ужасала тебя, теперь стала саундтреком творения. Та же тишина, которая когда-то испытывала тебя, теперь стала пространством, где чудеса обретают форму. Ты – живое доказательство того, что одно «да» может изменить всю архитектуру судьбы. Оставайтесь в этом согласии. Храните его, как сокровище. Произносите его, когда страх пытается переписать вашу правду. Скажите снова «Да, Господи». Потому что каждый новый уровень потребует нового «да». Не потому, что мне нужно это услышать, а потому, что ваше сердце должно это запомнить. И продолжая, обращайте внимание на знаки. Вы услышите слова, отголоски ваших молитв. Вы увидите повторяющиеся числа 111, 222, 777, сигналы последовательности и завершения. Вы встретите людей, которые скажут то, что я прошептал. Это подтверждение того, что вы не заблудились, вы выстроились в унисон. Невидимое больше не где-то далеко, оно дышит вокруг тебя. Ты активировал его. И хотя сопротивление может реветь, твое «да» все еще доминирует в комнате. Ты движешься не шумом, а славой. Иди, дитя. Дверь открыта, течение движется, и небеса склоняются к тебе. Ты сказал «да», и я, твой Бог, уже начал двигаться. Понимаете ли вы величие этого момента? Это ваше поручение. Это ваше пробужденное призвание. Вы прошли путь от просьб о чудесах до того, чтобы стать ими. Вы прошли путь от поиска двери до того, чтобы стать порогом, через который пройдут другие.
Вот что происходит, когда сердце говорит «да». Вот что происходит, когда послушание превращается в воплощение. Теперь я хочу, чтобы вы запечатлели это преображение. Провозгласите его публично, как свидетельство небесам и земле. Напишите в комментариях ниже: «Меня готовят к освобождению», пусть это будет записано как завет. Пусть это будет произнесено как подтверждение. Ибо, когда вы провозглашаете это, вы соглашаетесь с этим, а когда вы соглашаетесь с этим, небеса усиливают это. Каждый раз, когда эти слова произносятся, они будут отзываться эхом в духовном мире, напоминая о вашей власти, вашем единстве, вашем пробуждении. И если это послание нашло отклик в вашем духе, если вы чувствуете, как истина этих слов шевелится в вашем сердце, если что-то внутри вас знает, что это ваш божественный период преображения, тогда сделайте еще кое-что. Подпишитесь не ради контента, а ради продолжения. Потому что это путешествие не заканчивается здесь. Вас ждут более глубокие откровения, более великие совпадения, более богатое наследие. То, что началось сегодня как посещение, перерастет в жизнь. Следующее слово, которое я выпущу, научит вас, как поддерживать, что теперь пробудилось. Вы переступили порог. Вы сказали «да». Вы несли святость и были ею изменены. Теперь вам поручено пройти ее с огнем в душе и миром в вашем шаге. Куда бы вы ни пошли, помните, вы не пусты, вы переполнены. Вы не ждете, вы идете. Вы не ищете благословения, вы несете его. Дитя, я отметил тебя. Отмечен для откровения. Отмечен для расширения. Отмечен для изобилия. Отмечен для чудес. Отмечен для завета. Это отметина не временно, она вечна. Каждый раз, когда ты сомневаешься, помни об этом моменте. Каждый раз, когда шепчет страх, вспомни свой огонь. Каждый раз, когда возникает сопротивление, стой в своей славе. Потому что я в тебе, и через тебя я буду двигаться. Итак, иди не как надеющийся, но как знающий. Не как ищущий, но как посланный. Иди с властью твоего «да», со спокойствием твоего завета и с уверенностью твоего наследия. Небеса призвали твое имя, и земля теперь узнает твой голос. Ты идешь по святой земле, и я иду с тобой каждый шаг, каждое дыхание, каждое слово. Запомните эту последнюю истину. Вас не просто посещают, вас населяют только чудо, которого ждут другие. Ты знак божественного изобилия, воплощенного в жизнь. Ты живое доказательство того, что вера открывает двери, что тишина несет огонь, что «да» меняет все. Иди же, дитя завета. Иди, неси свое пламя. Иди, высвобождай свое благословение. Иди, ступай как божественное присутствие, которым ты стал. И до следующей встречи в следующем послании продолжай гореть, продолжай слушать и продолжай становиться. Ты отмечен. Ты избран. Ты любим. И ты никогда не будешь один.